Ще здавна напередодні зими люди робили запаси. Готували влітку не лише санки, але й продукти. Ростили і збирали врожай, овочів та фруктів. Сьогодні, за відсутності власного городу, усе це можна придбати в магазині. Проте багато мешканців турбуються, чи снігові замети не залишать місто взимку без продуктів. Днями міський голова Володимир Абрамов завітав на продовольчі склади приватних підприємців, де особисто переконався, місто забезпечено овочами та фруктами на цілу зиму. Ми знаходимося на складах частного підприємця Цибухлі Ніколаївни, а очне склади на цих складах. Я був десь два роки тому. посещал склады, они еще были тут в части реконструировались, дополнительные работы проводились по утеплению складов. Сегодня эти уже склады функционируют, работают, принимают овощи, фрукты. Зачем мы здесь? Мы в городе проверили состояние техники к зиме. Мы проверили теплосети, дали все возможное, чтобы теплосети начали отопительный сезон. И теперь встает третий вопрос, а вообще у нас предприниматели города смогут зимой обеспечить город продуктами питания, в том числе в данном случае овощами. Склад достаточно большой. Мы сейчас туда спустимся, посмотрим состояние продуктов, э, овощей, как они хранятся, в каких режимах температурных. Вот склад, это был раньше склад старый, э, возгоковский, потом курсовский склад. Э, частные предприниматели его привели, вы увидите, в какое состояние. Сейчас мы спустимся вниз, я там был, вот вы увидите, как там это все выглядит. Как утеплили склады, как предприниматели заботятся о сохранности продуктов. На сегодня здесь действуют три камеры в которых хранится картофель, яблоки, капуста, морковка. Еще одна камера у нас строится, это будет низкотемпературная камера. Картошки мы заложили где-то тонн 600, капусты около 200 тонн. Мы покупаем это все у производителя непосредственно в фермерских хозяйствах. Картофель мы везем из Чернигова. Яблоки идут только свиницы, капуста, лук только херсон. Перейшовши в приватну власність, складські приміщення були відремонтовані та оснащені новим обладнанням. Холодильні агрегати забезпечують потрібні умови для зберігання продуктів. Ось, вот, звертайте увагу, як утепляються стіни, повністю утепляються, по всьому периметру потолок. стены, пол утепляется, здесь утеплитель ложился, а потом сверху стяжка была. То есть два года назад я смотрел, как другое помещение точно так же утеплялось. сейчас вот еще одно. Вот частный предприниматель вкладывает деньги, называется, в свой бизнес для того, чтобы действительно были продукты в нормальных условиях, чтобы не портились. Я помню, капуста больше всего теряет в массе при срезе, там, за при определенной температуре чуть ли не там 5 или сколько, до ну, 10% массы теряет капуста. Я понимаю, что надо обеспечить условия такие, чтобы она не потеряла массу, чтобы не высохла. Чтобы не высыхала. Потом соблюдается влажность и низкая температура. Складські камери зверху донизу заповнені цибулею, морквою, картоплею, капустою та іншими овочами, так би мовити, першої необхідності. І борщ є з чого зварити, і інші страви взимку готувати. Запасу яблук вистачить до січня. Потім підприємець обіцяє завести вже нові сорти. Каваря у підприємателях. некоторые вспоминают о том, что предприниматели это акулы бизнеса, которые там платят маленькую зарплату, раздевают людей и так далее. Но в данном случае вот мы сегодня посетили объект, который позволяет мне говорить о том, что есть предприниматели, которые имеют какую-то социальную ответственность -таки перед жителями города, где они осуществляют свою деятельность. Ну, вы видели, культура производства, отношение к товару, отношение к бизнесу, отношение к помещениям. То есть они пришли, как говорится, не на один день, не на два, хапнули и сбежали. А это люди, которые пришли работать, трудиться. Сегодня, завтра, послезавтра и так далее. Это не те, которые вот, извините, собирают металл, хапнули где-то, украли люки и так далее. Вот бизнес, который тяжелый труд. На овощах кто знает занимался овощами, сложно заработать денег, потому что наценка маленькая, большая масса товара. Но в данном случае вот предприниматель показывает о том, что и на овощах можно заработать. Подводя итоги, скажу сразу, что я так понимаю. У нас, в общем-то, в городе в этом году з продуктами питання, в частності з овочами фруктами, думаю, буде все нормально. Предприниматели обеспечат город, жителей і при этом західному ціни, як це було в прошлом році і позапрошлом. Що ж, запаси овочів на зиму це також інвестиції в місто. Тож жовтовоці можуть спати спокійно. Взимку продукти на магазинних прилавках будуть.